тем еще большую помощь мы сможем оказывать. Мы просто после вот этой небольшой лекции пройдем с вами в стационар, где вы увидите то, что у нас имеется самое новейшее оборудование, начиная от, скажем так, самой тяжелой техники, это компьютерный томограф, который, хотя да, устанавливается сейчас во многих районах, потому что это становится рутинным исследованием, но это та тяжелая диагностика, которая позволяет выявить самые сложные заболевания. У нас новейшее рентгенологическое оборудование, УЗИ-аппараты экспертного класса, у нас мощнейшая лаборатория, оборудованное операционное оборудование для оказания медицинской помощи как при всех видах операций. Ренат Алгарович, он тоже анестезиолог, реаниматолог, не даст соврать, у нас могут выполняться любые виды, кроме, конечно, высокотехнологичных, таких как нейрохирургия, кардиохирургия, но все остальные виды оперативных вмешательств у нас выполняются. И поэтому я считаю, что наша больница это хорошее, престижное место работы, где можно развиваться, можно обучаться. У нас для тех, кто хочет в дальнейшем работать, в дальнейшем развиваться, у нас создаются для этого все возможности. Можно проходить обучение и как на рабочих местах в других клиниках республики, в клиниках страны, скажем так и заниматься научной работой, заниматься всем остальным. Также объясню, видите карту района, все район наш хорошо знаете, у нас есть участковая больница в Новой Хинере, у нас есть врачебная амбулатория в Шушмабаше, открыли амбулаторию на станции Арск, все видели новое здание стоматологической поликлиники, которое откроется на следующей неделе. Наша больница это тот сплав врачей, которые есть и опытные врачи, и молодые врачи. Что еще сказать, Наталья Иванович? Добавьте. Сейчас сказал, что у нас сеть наша такая обширная, 53 общественных пунктов. Я по роду своей деятельности анестезиолог-реаниматолог, больше 30 лет я своей профессии. Анестезиологическая реанимационная служба, я хочу сказать, она постоянно развивается. Умение проводить различные виды обезболивания, связанные с различными высокотехнологическими процедурами, это золотой стандарт в нашей работе. Кроме того, сейчас сказал, что у нас есть необходимое высокотехнологическое оборудование. Я бы так сказал, что это не предел. В дальнейшем у нас планируется закупы и другого, но нам нужны руки, люди, на которых должны работать. Техника, если это будет стоять мертвым грузом, то, соответственно, у нас планируется открытие реабилитационного отделения для больных. Я сейчас сказал, что на базе нашей больницы есть два межрайонных центра. Межрайонный сосудистый центр, который мы обслуживаем 5 районов больных с нарушением, острым нарушением мозгового кровообращения больных к нам поступает, где мы проводим по показаниям так называемой системы тромболизис, то есть рассасывание тромбов, и больные у нас получают высокотехнологическую помощь в плане дальнейшей реабилитации и возвращения к нормальной жизни этих пациентов. Сосудистый центр – это острое нарушение мозгового кровообращения, если вы не знаете, это инсульт, если просто народе говорить. Вы все знаете, какое-то тяжелое заболевание, многие, может, встречать, может, кого-то родственники, бабушки, дедушки находятся с таким заболеванием дома. И учитывая то, что у нас такой центр создан, мы многие, где-то 10-15% от общего количества мы возвращаем к нормальной жизни. Это очень большой, хороший процент. Наш сосудистый центр, по признанию, самый лучший в Республике Татарстан. У нас неоднократно мы занимали первые места, у нас есть грамоты, у нас есть подарки. В соответствии с этим, в этом году мы получили полностью новым, мы переоборудовали сосудистый центр, начиная от тумбочки, кровати, кончая новым компьютерным томографом. У нас на базе хирургии есть межрайонный травма-центр для оказания помощи больным с ДТП. Также из 5 районов к нам присылают больных с патологией травмы. У нас есть Рамир Рафилович Фазулин, хирург, высококлассный хирург, который производит все необходимые операции на костях. Но нам не хватает, к примеру, для этого
центра нейрохирург. Пожалуйста, если кто захочет нейрохирургом быть, поле деятельности для него здесь у нас есть. У нас также на базе нашей ЦРБ есть межрайонный онкологический центр. Онкологический центр у нас занимается лечением больных с онкологической патологией. Называем химиотерапевтической, оказывает химиотерапевтическая помощь. Мы не делаем операции, но мы занимаемся химиотерапевтическое лечение. Химиотерапия на сегодняшний момент это одно из основных направлений лечения больных с онкологией. В настоящее время онкологическое заболевание считается как хроническое заболевание, и наша задача перевести как можно дольше в стадию ремиссии, чтобы пациент больше жил. 5-летняя выживаемость с учетом открытия нашего химиотерапевтического центра у нас повысилась. Занимается этим у нас Ибатуллин Ильшат Шартович, ответственный врач, который прошел соответствующую подготовку на республиканских базах, и этим он владеет. У нас есть как дневной стационар, так и круглосуточные центры. Химиотерапевты нам нужны. Еще раз говорю, пожалуйста, большое поле деятельности для онкологической патологии. Вкратце все. Думайте, решайте. Но самое главное в нашей медицине – это любить больного. Забота о каждом. Да. Стараться помочь каждому. Без этого мысли идти работать в медицину нет смысла. Я сразу говорю, если вы не будете любить ближнего, как в Библии написано в Коране, делать в медицине нечего. Это просто будет... Если папа, мама сказали, как говорится, ребят, куда пошел, говорит? Ну, Куда родители вы устроили? сразу... А я поэтому сразу говорю, без любви к больному, без заботы о том, что в медицине делать нечего. То будет потом вы всю жизнь будете сами себя заставлять каждое утро идти на работу. Вот. Поэтому думайте, еще раз говорю, что отношение к больному, да, со временем медики говорят, самый такой черствый, самый закорнелый народ, они относятся так, это просто профессионально уже становится. Но в то же время, вы знаете, какое удовольствие получаешь, когда больного вытаскиваешь с того света? И когда он с улыбкой уходит домой. Да. Это самая большая благодарность, когда человек своими ногами говорит спасибо и уходит домой с улыбкой. Это вот большей благодарности и радости ни одному врачу, поверьте, не нужно. Чтобы этим надо жить. Я сам, например, по профессии, я врач-педиатр, врач детский хирург. И когда вот ребенок, тебе привозят тяжелого ребенка, да, он там в тяжелом состоянии, там, психоз, все. И когда вот он убегает навстречу маме, потому что дети же, они только до 7 лет лежат вместе с родителями, а старше 7 лет они уже лежат одни. И вот когда он убегает своими ногами, это вот самая большая радость, и ничего больше не нужно. И хотя бы вот 1, 2, 3, 5, и это уже, то есть ты не зря пришел в эту профессию. Так что медицина, врач, медсестра, это вот вчера с Урмией Гаризановной разговаривали, вчера я давал прямой эфир ВКонтакте, все можете посмотреть Аршах Хабарляры, то есть то, что я рассказывал про итоги года и про наши планы на будущее, можете, там более часовой эфир. И вчера Урмия Гаризановна, не дадите соврать, спросили, почему все идут все хотят стать врачом. Урмия Гаризановна — это редактор нашей газеты Отдела писем. Вот. Потому что в медицинском институте дают самое хорошее образование. Оно всестороннее, оно замечательное, оно полное. Так ведь, Ренат Алгарович? Это Да врач... я помню, прям переход по физике, полупроводниковый. Вот. Врач сможет, если работать кем угодно, а вот кто угодно врачом работать не сможет. Поймите это, если вы хотите стать врачами, медицинскими сестрами, фельдшерами, все, это здорово, это супер, но это ежедневный большой труд, это ежедневное старание, это ежедневная отзывчивость на все просьбы каждого. И то есть только вот человек, который обладает всеми этими качествами, он сможет работать медицинской работой. И постоянная учеба. Постоянная учеба, да. Это правильное замечание. Постоянное самообучение. Сейчас для обучения, говорю, есть все возможности, не надо даже никуда выезжать, есть вебинары, есть онлайн обучение. Но обучение ежедневное, потому что не стоит на месте
ни мир не стоит на месте, ни болезни, к сожалению, не стоят на месте. Все знаете, вот эту вот коронавирусную инфекцию, до которой мы всех спокойно ходили, и как она изменила нашу жизнь. То есть за какие-то 2 года она сделала то, к чему человек шел годами, может быть, десятилетиями. Вот. Давайте, Азат Анварович, добавите что-то? Вот, Азат Анварович невролог по профессии, хороший невролог, врач высшей категории. Эльвира Руфальевна, врач-терапевт, сейчас занимается вопросами внутреннего контроля качества в нашей больнице. Потому что за контролем качества это тоже не стоит на месте, и качество оказания медицинской помощи, оно должно соответствовать уровню оказания медицинской помощи. Давайте, какие вопросы? Поговорим сейчас здесь. Кто кем хочет быть? Врачами? Но это, вы знаете, вы определитесь, если поступите в медицинский институт, и вы определитесь к тому, кто каким врачом хочет быть, это уже ближе к 5-6 курсу. Вот вы выбрали себе профессию? Да. Какую? Хирургия? Да. Хирургия. А вы? Только в хирургии? Нет, в акушерстве и гинекологии. Вот, акушерстве и гинекологии. То есть у всех разные пожелания, у всех разные возможности. Давайте тогда дадим слово, может, молодым специалистам. Вы расскажете про Казанский мединститут. Давайте.